Если в вашем доме свинки, приносите в дом травинки. И огурчик, и морковку, и капусту, кабачок, свежей зелени пучок. Приносите все, что есть, свинки счастливы поесть. Вы пришли домой с работы после школы. На порог ваша свинка вас встречает, рада, счастлива она. Свист и визг стоит в квартире. Мой хозяин, мой любимый. Я не спала, я скучала, я попрыгала немножко, походила, полежала, сена много пожевала. Съела я чуть-чуть морковки и огурчик, сельдерей, лист салата, корм и перчик, и водичку, и капусты. Стало как-то в клетке пусто, и в душе вдруг стало грустно. Я так рада, ты вернулся, ну а травку ты принес? Я голодная ужасно, я ведь ждала не напрасно. Травка есть, вот это дело! Эту травку я бы ела, никогда бы не надоела. Мой хозяин, мой кормилец, поиграй со мной немножко, почеши меня за ушком. Ну и хватит, делу время. А теперь поубирай, видишь, сколько в доме грязи? Я же свинка, ем травинки, очень много сена ем, много писаю и гажу. Все равно других я краше. Как бы жил ты без меня? Счастье в доме – это я!